Мы находимся на объекте СТ Труд. Здесь манипулятор не смог проехать, столб мешает. И вот видите, сколько машин уже забор повредили. Здесь перекопали газовщики, там перекопали. И выехать теперь можно только пустым. Здесь приходится разгружать блоки, чтобы можно было выехать пустым. Сложность в том, что здесь провода, поэтому вот так вот прогибая стрелы, потихонечку будут по максимуму разгружать. Далее вручную глушет все это дело будет перетаскивать вот сюда. Строители, процесс — это сложный технический процесс. И много форс-мажоров, о которых можно не догадываться. Всем хорошего дня.